организацию молодежного общества студентов Таджикистана в Санкт-Петербурге. На протяжении 6 лет руководителем которого я являлся, при поддержке, конечно, наших друзей, мост развивался, мост реализовал много проектов, в том числе международных. Сегодня есть повод рассказать, что мы на самом деле сделали в течение 6 лет. Есть повод представить наших уважаемых гостей, есть повод обсудить те возможности, перспективы этой организации. Может быть, у вас будет предложение, отзывы. Мы будем рады выслушать, мы будем рады помогать. Да, были сложные моменты, были не очень сложные моменты. Я знаю, что много наших студентов, конечно, сталкивались очень часто с сложностями, особенно после первой сессии. Рынок труда на сегодняшний день держит конкуренцию. Сейчас одно свободное вакантное место, 10 желающих, чтобы устроиться на работу. Это знак того, что вы должны учиться и еще раз учиться. Если вы хотите действительно стать профессионалом своего направления, вы должны незамедлительно со вчерашнего дня уже взяться серьезно за учебу и осваивать абсолютно все направления вашей учебной программы. Пользуясь моментом, хочу поздравить нашего уважаемого Садурова Фаруха с преступлением на новую должность и пожелать ему всего самого наилучшего. А вам, дорогие студенты, всех достижения знаний, успехов, и чтобы осваивали этот учебный материал своевременно. Успехов! Я очень рад, что мы встречаемся с таким активным молодежью, который представляет Таджикистан здесь, в городе Санкт-Петербург. Я считаю, что этот город Санкт-Петербург является кузницей научных, культурных работников, поскольку здесь в свое время обучались очень знаменитые люди, очень известные люди. Здесь очень много таких вузов, исторических мест, которым гордится вся Россия. И можно сказать, что в мировой культуре город Санкт-Петербург занимает одно из первых мест по посещению туристов. Здравствуйте, я Рахмазадай Гульбедин, я являюсь чемпионом мира. И довольно большой благодарность, что он меня пригласил сюда. И я бы хотел задать такой конкретный вопрос. Как вы хотите нас привлекать в ваше дело? Ваша основа это что? Как я себе это вижу, в ближайшее время мы распишем концепцию деятельности на ближайший год, и, допустим, у нас планируется, утвердим мы в ближайшее время ряд, допустим, спортивных мероприятий, если вы, будучи чемпионом мира, человеком, знающим в этой сфере, я уверена, что вы можете оказать содействие нам в какой-то организационной части. То есть, если мы говорим о мероприятиях, то под каждое мероприятие будет создаваться определенный, назовем это координационный совет, инициативная группа, куда мы пригласим действительно ребят заинтересованных, специалистов в той или иной области. Обо всем этом, естественно, будет сообщено заранее. То есть в наших планах также продвинуть себя и общество в интернет-сообществе, чтобы быть на связи постоянно. То есть под каждый конкретный проект мы будем привлекать, собственно говоря, людей заинтересованных. Обо всем этом будет распространяться информация. На данном этапе я вижу себе это так. В любом случае мы с вами еще раз встретимся и обсудим. Прошу прощения за свое опоздание. Я не слышал, что говорили про общественную организацию МОЗ. Хочу задать такой вопрос. В вашу организацию могут ли только студенты или могут мигранты тоже поступить и активировать, работать? Просто я уже не студент, поэтому... Смотрите, согласно уставу общества, если мы говорим чисто с юридической точки зрения, то это может быть, членом общества может стать любой гражданин.
Здесь мы не ставим каких-то таких жестких ограничений, наоборот, приветствуется, да, если мы говорим о людях инициативных, о людях, которые действительно хотят работать на повышении имиджа, да, Республики Таджикистан и какого-то личностного роста, да, вовлечения в проекты, то это только приветствуется, поэтому добро пожаловать.